Самый актуальный вопрос для всех времен и народов – это деньги, да? Да, вот как бы отношение с деньгами и, и тема на самом деле такая достаточно ну, интересная и заряженная, потому что нету однозначных теорий, все по-разному видят, ну, видят тему денег, вот. И на самом деле как бы вроде бы то без них и жить нельзя, а с другой стороны на, ними, на них и концентрироваться тоже нельзя, потому что в психологии существует такой закон, что чем больше ты концентрируешь энергии на чем-то, то там и тратится больше всего сил, получается. То есть если больше много концентрируется энергии на том, что в переживаниях, в тревоге, что у меня не хватает денег, то туда тратятся силы, и они больше не перераспределяются в другие места, и тогда полярность в том, что у меня деньги появятся, она остается обесточенной, можно так сказать. Вот. И хотела бы подчеркнуть, что все, что мы сегодня будем говорить и все, что я буду говорить, это несколько такая моя точка зрения, которая синтезирована, обработана и, ну, и подтверждена практической моей работой. И она как бы не является ну, как бы универсальной, но она, возможно, будет полезна для того, чтобы найти точку отсчета понимания себя в этой теме. Вот про эту, про эту тему денег. Оксана, ну вот по поводу, кстати, темы денег. Это, наверное, самое обсуждаемое, самая ну, глобальная. но ну, здоровье, деньги, любовь. Да, вот три темы, на которые дети. дети. Ну, дети то не у всех, а вот это вот как бы у всех ну, идет, в принципе, да. а, это сама, и поэтому очень много написано, очень много сказано. Вот в эзотерике э, говорится о том, что деньги надо любить, надо о них хорошо говорить, надо о них часто думать, думать позитивно, и тогда как бы деньги, ну как вот привлекаются. <связь> Это эзотерика, да. а как это связано? А как это связано? связано то есть в принципе, наверное, ну как вот, я думаю, э, ну вот тоже по опыту, кто, э, кто плохо относится к деньгам, кто говорит, деньги это там грязь, даже боюсь это говорить, что да. деньги это там тра-та-та, -та, это плохо. То есть у них, как правило, денег нет. И заключается вопрос в том, у них денег нет, потому что они действительно не любят деньги, им это не надо. Или вот это вот э, механизм, что деньги там это все, это пустое, это, не, мне не надо это просто прикрытие своей неудачности и денег нет потому что ты, ты их не любишь ну я вы если отойти от, от так со стороны на вопрос посмотреть и с, с угла психологии да вот как-то так вот который вы задали сейчас на самом деле все что вы говорите оно имеет место быть потому что все что мы думаем ну, как бы, оно материально, его потрогать как бы нельзя, да, вот и в психологии тоже это не исследовано, как можно материально потрогать то, о чем ты думаешь, да. Но если взять идею, практическую идею про убеждения и установки, то, что какие есть у меня убеждения и установки, они формируют мою веру или неверие во что-то, и таким образом моя энергия в веру, она не направляется. Так как я работаю в подходе, котором много уделяется внимания э, к действию, как переход идет к действию, раз и, и тратится энергия или не тратится, я вот сюда бы сакцентировала. Ну, например, смотрите, у каждого из нас есть какое-то представление, например, там, я как в работе с клиентами говорю, напишите слово «деньги» и все ассоциации, которые у вас идут. И можно писать все ассоциации. Пишешь эти ассоциации, туда входят образы, мысли, чувства, ну все, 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 да, там, ну вот прям какой-то список получается. Ой, я, меня прям улыбаюсь, деньги, да. машина, шуба, яхта, дом. Потом важно, что потом мы с клиентами что обычно делаем, потом мы ищем вот это вот сформированное убеждение, оно как ищется. Смотрим, какое чувство вызывает то, что я написала, да, и Условно это положительные чувства или условно это какие-то дискомфортные, неприятные чувства. И потом человек проставляет по 10-бальной шкале от 0 до 10, 0 – невыраженное чувство, 10 – максимум, интенсивность выраженности чувств. И потом посчитывает количество баллов интенсивности, например, в условно положительных чувствах и условно негативных. И очень прекрасная вещь там обнаруживается. Вот удивительная штука, что у нас заложено достаточно разных много установок. Ну вот смотрите, это же так сформировано у нас в культуре, что есть две полярности – бедные и богатые. Да? Вот как-то в представлениях бедные они хоть и бедные но то добрые хорошие люди которые духовные которые помогут ну и там какой-то идет перечень положительных а богатые злые жадные Ужасные. Да, да, да. Даже вот если вспомнить культуру сказок, да, то вот там, блин, сказок и все вот это этнокультуру, то там так все это распределяется. И таким образом получается, что человек пребывает в конфликте. С одной стороны, он обнаруживает, что смотрите, вот деньги, они мне необходимы. Но это какое-то зло мне необходимо, да, но зачем мне это зло надо? То есть я с деньгами какой-то буду, ну, такой человек неприятный, да. И, и там же дальше культурально как формируется, что обычно Учат как, что деньги или вообще вот что если чем ты будешь успешнее, то тебе будут завидовать и отсюда же формируется вот это отношение к успешности неуспешности. То есть получается, что сформирована такая культура: чем ты будешь успешнее, тем тебе больше будут завидовать. Вот, а зависть у нас тоже сформирована в, в ментальности, что это такое какая-то ну такая негативная энергия, которая тебя будет разрушать. И много за этим куча стоит всяких посланий, да, что надо как-то жить, чтобы тебе не завидовали. Я только не знаю, как это нужно жить на самом деле, чтобы не завидовали, потому что по факту ну вызывают вызывает ну, самые элементарные вещи. И это чувство, которое свойственно каждому человеку, да. Оно состоит из трех составляющих. Это злости, когда я вижу то, что чему завидую, злюсь Интереса я интересуюсь тем, чем завидую. И стыда я себе не даю так себя вести, как так, как я завидую. Я себе не разрешаю какой-то процент даже проявления какого-то поведения, да. И здесь получается вот эти установки, они у всех. У всех набор разные, и они понятно формируют определенные чувства. У кого-то они формируют положительные, у кого-то отрицательные. И самое интересное, что тут тоже парадоксальная штука, что деньги, они что их они есть, что их нет, они, они вызывают чувство стыда. Вот чем у меня больше денег, я успешнее, это стыдно, что я на фоне других отличаюсь, да, и вот как-то так как-то не очень неловко, там не сильно мне удобно быть вот как будто там более, например, успешной, да, в контексте разрешения себе там реализации каких-то своих потребностей. Ну, потому что за деньгами что стоит? За деньгами стоит реализация потребностей зачастую. Мы реализуем там свои потребности, свои желания. Деньги это помогают сделать. А если у меня денег нет, то это тоже стыдно на самом деле, потому что ну, это какой-то признак моего какой-то никчемности, ущербности или еще чего-то, да, вот такого не очень приятного. И люди это тоже в напряжении переживают. Вот, и здесь очень тоже есть интересный момент, да, почему вот это все связано со стыдом и с деньгами. Еще такая установочная одна штука есть, что мы научены, многие из нас научены все в какой-то степени интенсивности экономить на себе. У нас же какая культура, что там один раз отмерь, Семь раз отмерь, один отрежь. Там, не стоит рисковать, там, то есть наши люди на такси в булочную не ездят. То есть, вот это все пересыпано вот этими всякими посланиями, в которых вот есть послание, что нужно себя экономить. У нас принято тратить на кого-то, но не на себя. Да? И чем больше я на себе экономлю, тем я ставлю знак равенства своему переживанию, какой-то своей вот этой ущербности или никчемности, что я себя таким чувствую. Да? А если я так себя чувствую, то однозначно даже тело мое, оно уже с меня подает по-другому. И тогда мы переходим к следующему моменту. Деньги – это отношения. Чем человек успешнее в деньгах, тем он успешнее в отношениях чем отношения у человека менее там развиваются, тем у него с деньгами сложности. Тут имеется в виду не межличностные только отношения, отношения со всем. Отношения с ситуацией, отношения к событиям, отношения к стране, отношения к правительству, отношения к коллегам. То есть ну, вот это все, что входит в сферу отношений. Потому что люди, у которых, ну, как бы условно говоря, есть сложности с деньгами, наличием, да, чтобы у них были деньги, у них есть определенные привычки, которые у них сформированы, и эти привычки, они, получается, мешают им развивать эти же тоже отношения. Ну, например, есть привычка жаловаться. Вот есть люди, которые все время жалуются, да? Да, есть. Вот. И что что тогда получается. Ты дать человеку денег, ему жаловаться не на что будет, Ну, это, это же неправильно, мир не устроен получается не так, как он хочет, то есть у него там есть энергия, когда он жалуется, человек что-то ожидает в ответ, да, а тут получается, когда я жалуюсь, я что-то ожидаю, я трачу время на вот это ожидание, не трачу ну, время на другое. Мне кажется, вот это ну когда человек жалуется, это негативная эмоция, которая ну притягивает к себе больше негатив, чем больше ты жалуешься, тем хуже тебе жить становится. Да, ну вот я живу по такой установке, я поэтому не а тут еще такая, я же когда жалуюсь, я себя как-то себя определенно чувствую, даже люди, которые жалуются, они же даже сидят по-другому, и стоят по-другому, да, у них и переживание себя другое уже, да, а если, например, есть, если начинать двигаться в сторону того, что начинать переставать экономить на себе, сейчас немножко вот этот момент мы посмотрим, да, там что туда входит, тогда человек себя и по-другому будет ощущать, он себя по-другому в мир транслирует, и у него по-другому идет презентация себя и взаимодействие в мире и в отношениях, да, в отношениях с работой, в отношениях еще с чем-то. Потому что есть важный закон природы и важный закон отношений с деньгами. У каждого человека столько денег, сколько ему нужно. У него не будет больше денег, чем ему нужно. Если у меня внутри есть установка, сколько мне нужно денег, я могу сколько хотите говорить, что мне там надо миллиард долларов, а если у меня внутри ресурс только на 2000 гривен, то у меня даже когда появится этот миллиард долларов или миллион долларов, да, я их сойду, приду да, в эту да, точку. Гривен, да. да, Потому что есть исследования американские, где люди исследовали выборку людей, которые выигрывали в лотерею американскую, и они посмотрели, что дальше, как люди живут. И они удивительно обнаружили, что многие люди, по-моему, 70% или 80% с выигрыш, они вернулись на тот же уровень, на котором были. Потому что у, у людей появляется некое такое расточительство, ну, неправильное обращение с деньгами. То есть мы сейчас говорим о том, чтобы не экономить себя. Это не означает, что я вот получила деньги, пошла, все на себя потратила расточительно, у меня ничего не осталось. Да? А это про то, что я начинаю, э, там, например, на 5% добавлять, 10, 15, 20 в месяц себе начинаю что-то больше для себя баловать себя. Я прошу прощения, но здесь вот, вот очень сложный и глобальный процесс. Вот люди, у которых нет денег, да? Но ну, это вот не просто то, что, допустим, человек не умеет там зарабатывать все. В большинстве случаев это достаточно выгодная позиция. Ну вот, э, то есть это вот такая вот роль э, жертвы. Да, э, ну, то есть вот как вот я просто смотрю по примерам, которые в жизни, да. Вот в принципе человек как бы да, но он и ничего не делает. То есть возможности есть там и карьерного роста все. Он говорит, ну зачем мне это вот тут, мне так вот не нравится здесь у меня вот тут вот это все. И он уходит куда-то вместо того, чтобы ну, вот, турить эту дорожку и зарабатывать больше денег. А так все пожалели, все, ой-ой-ой, типа на работе не оценили все. А что ж ты за него не держался? А там же получается, там много-много составляющих. Здесь такой многокомпонентный много компонентный, абсолютно компонентный Потому что всех по-разному. Смотрите, кто-то, например, боится рисковать. Вот кого-то учили, что риск это на самом деле, ну так, знаете, не очень является хорошим признаком. Ну, например, будешь рисковать, погибнешь. Ну, допустим, все же понимаете, установки, они всякие пришли на, на какое-то проявление, да. И отсюда, например, там есть такая установка, что лучше не... Или там кто-то в роду, например, рискнул, вложил куда-то деньги и потерял всю сумму. И вот эта вся идея, она передавалась с поколения в поколение. Но у нас еще так эта история тоже наших банков, там, Сбербанков, тут да, да. То есть, тоже. То есть ну, тут, ну, тут, надо смотреть, у кого там, у каждого ваша своя история, где там, что там заложено, да. Это первое, ну, например, как один из вариантов. Потом еще есть такой вариант. Люди, люди у которых, ну, такая привычка бедно мыслить, ну, ну, как бы, чтобы они не готовы принимать деньги, потому что важно, ну, быть готовым принимать что-то что к тебе придет да а у них например там есть такая вот тоже установка что все что там дешевое бесплатно это лучше чем например вложиться во что-то да и люди стараются экономить экономить ну так вот вы воспитаны тоже были экономить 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 на себе экономить еще на чем-то экономить и копейка копейки класс складывать и я вспоминаю свою детскую историю когда я была поражена когда ну вообще ну, помню вот это детское ощущение когда мне рассказали что там хранили одну бабушку какую-то ну там я я не помню, уже там кто мне рассказал, и у нее обнаружили сундук, а в сундуке лежали отрезы дорогой ткани, которые, ну, просто моль ее, ну, или не не моль даже, она от, а ты уже от, от труха, труха, да, труха осталась. осталась. И, и вот это, знаете, вот это вот мне передавали, что такое удивление, ну, а зачем же ж было это все хранить, когда можно было бы ну пошить себе платье. И там. царь Кощей над златом чахнет. Вот, ну, вот такая вот, понимаете, история. Или вот тоже, когда я вспоминаю тоже, вот когда был вот этот период, когда сберкнижки у всех погорели, и там у люди складывали, складывали, складывали деньги, да, и они сгорели по 10 тысяч рублей, по 30 тысяч рублей и так далее, да. Люди почему-то, ну там ладно, копили на что-то, да, но почему-то они все равно какой-то процент денег не брали, не тратили на себя. То есть люди живут во имя там чего-то, там непонятно чего, но при этом они не, не ну, и, и инвестировать в будущее не могут, и при этом на, и здесь и теперь тоже не могут. Но вот так тоже на Получены. или, например, есть такая привычка обвинять всех вокруг. Вот там вот все там виноваты, ла-ла-та, поля, или еще такое может быть, что там ждать, что все что-то мне должны. И тогда вот такая пассивная позиция, когда я жду, что мне что-то дадут, и на самом деле я потом дальше буду двигаться. Вот. А на самом деле вот люди, у которых появляются деньги, и которые вот имеют деньги, они на самом деле умеют что делать. Они умеют брать на себя ответственность и быстро принимать решения. И в этом месте они не начинают откладывать. Да? Но с другой же стороны, тут тоже непонятно. Знаете, вот я смотрела классную цитату, сегодня нашла Боба Марли, мне очень понравилась. Очень тему нашего разговора, когда его спросили, а вот ты вообще, вы вообще богаты, а он спросил, а что такое богатство? А у вас вот есть там определенная сумма денег, там дом, машина, а он спросил, там как-то дальше разговор, а он потом говорит, а что это является вот ну, как бы богатством, чтобы вот это иметь. Я богат, потому что у меня есть моя жизнь. То есть у каждого человека представление богатства свое. Да? И почему-то рисуется, что я буду богат, это когда у меня будет миллион долларов, там, я там буду иметь вот это, вот это, вот это, вот это, вот это. И не ценится то, что есть на самом деле и не инвестируется и забывается о том, что вообще-то привычки новые формируются постепенно, потому что даже та же привычка оценить себя и не экономить на себе. Вот представьте, если в тренажерный зал прийти, вот сразу, например, там поднимаешь, допустим, берешь гантели и не стройки начинаешь или там с двух килограмм, а начинаешь с шестерки или семерки. Конечно, ты ничего не сделаешь, да. А тут важно понимать, что это постепенный процесс, потому что как мышца тренируется постепенно, так и тут привычка тренируется постепенно да и не надо гнаться за тем что ну, над большим надо двигаться постепенно а нету некой такой ценности вот этой постепенности хочется сразу все и быстро то есть потому что есть установка что если что-то появляется то должно быть быстро а то что постепенно ну там как-то знаете вот я тоже встречаю вот интересно в работе практическое что что такое достижение достижение это что-то когда очень большое а когда я делаю что-то маленькое и вкладываю в свое движение это уже как бы не достижение потому что оно не огромное на самом деле. Вот. И вот эти вот, получается, привычки, они базированы на установках, а эти установки что делают? Они не дают возможности ценить себя и не экономить себя, и таким образом не ценить свои потребности, и таким образом не давать энергии денег, чтобы у меня становилось больше, потому что у меня их остается, сколько у меня их есть, и все. То есть, получается, меняя свою психологию отношения к деньгам, мы можем реально изменить свое благосостояние, то есть стать богаче. Оксан, короткий рецепт тогда короткий рецепт, тут, конечно, сложно, потому что вообще с рецептурой в психологии достаточно сложно, все же индивидуальные. Короткий рецепт, сейчас попробую как-то быстро его свраганить, вот, чтобы он же еще хочется был более-менее качественный, да, вот. Ну, короткий рецепт это такой вот, наверное, понимать свои потребности, учиться понимать свои потребности, первое, понимать свои желания, второе, да, и не стыдиться их реализовывать. И когда я их реализовываю и для себя там время трачу, деньги трачу, обращаю внимание, вызываю зависть, пробовать в этом месте переживать удовольствие. Не стыдиться того, что я веду себя по-другому и получаю что-то другое, чем обычно. И таким образом переживать в этом месте удовольствие и не обесценивать, не говорить себе, что это не, не такое уж большое, как бы ты хотел. А второе, второй совет хотелось бы попросить для тех, кто уже чего-то достиг, но как сбить вот эту планку, когда вот больше нету уже. То есть, ну вот ты понимаешь, что ты вот достиг да, какой-то определенной, то есть хорошей, да, вот сам. Но а дальше, вот что мешает? Дальше, что мешает вот, стать еще успешнее? Но тут может быть две вещи важные, которые надо сделать реквизицию и посмотреть, вот, вот это, знаете, проанализировать. Возможно, мои, мой уровень притязаний выше, чем мои мои способности. Да, и тогда мой, мой уровень притязания напрягает мои способности напрягает меня и не дает мне там, ну, получать определенные там бонусы в жизни которые у меня уже есть и расслабиться потому что деньги есть вот один из важных критериев еще вот когда есть напряжение вот когда что-то с деньгами не так или и сумма не такая как хотелось бы или еще что там или их мало да вот если человек попадает в тревогу это признак что тут проблема. Вот важно быть в расслабленном состоянии, потому что ну, понимать, что вот с тревоги я ничего не смогу конструктивного сделать. Это первое потребности с моим уровнем насколько это возможно это первое да а второе вот э, э, дело в том что ну, сфера она широкая и двигаться можно и дальше просто-напросто ну, может быть темпы надо уменьшить потому что ну люди куда-то сильно торопятся да? они вот все денег не заработаешь но очень хочется вот да. и тут ты даже под, когда бежишь за вот этим все эти денег пропускаешь какие-то важные расслабленные вещи вот которые на самом деле они не приносят. Да? Вот. И тогда вот, когда есть вот это вот напряжение скорости, тогда получается, что ну, тоже ревизия сложно происходит. Куда мне как перераспределить деньги? Потому что или важно же там еще осознанно перераспределять деньги. Я понимаю, что сегодня, например, я вложу деньги вот сюда, но при этом я немножко там не буду себя баловать там в том-то, в том-то. Да? Но, но это для того, что мне нужно, да, вот эта инвестиция. Вот. Ну, как-то так вот. Вот. И, или же, например, такая еще штука, знаете, тоже встречаемая, что я зарабатываю ровно столько денег, столько, чтобы мне хватило на вот это, вот это, вот это, вот это. Тогда я зарабатываю столько, насколько я трачу. Вот. А тут важно немножко мышление перестроить, что я зарабатываю, зарабатываю деньги на то, чтобы инвестировать во что-то, например. Или, например, для того, чтобы развивать что-то. Да. Тогда, конечно, это будет несколько, несколько по-другому. Да. Тут важно понять, где я. Я зарабатываю, чтобы тратить, или я зарабатываю, чтобы во что-то еще вкладывать потому что тогда точно будет и приход денег совсем другой. А я где-то слышала о том, что где-то вот в, да, в левом полушарии, да, вот у нас есть страхи, то есть каждый человек имеет в мозгу какую-то безопасную сумму денег, да, то есть вот, допустим, до 100 тысяч долларов я чувствую себя безопасно, а если у меня будет миллион, то мало ли там вдруг какие-то бандиты, ну, грубо говоря, это я грубо, да, ну, вот уже, это, то есть это самая ситуация, и поэтому ты не зарабатываешь их больше, потому что это. Для тебя безопасная сумма. Ой, да это ж, это, же, тобой, это да? же то же самое. Вот. Возвращаемся. У человека столько денег, сколько у него должно быть. И тогда у кого-то страх, у кого-то стыд это регулирует, потому что на самом деле, скорее всего, там может, например, к примеру, быть установка, что богатые люди, они э, ну, там, плохие, и на них... Да, у них там детей похищают. Да, там, да, кстати, и там... куча страшилок, страшилок, да. И Робин Гуд на самом деле хорошо делал, что забирал деньги и раздавал Оксана, ну вот этот страх, самое главное, заключительный тезис, вот этот страх, боязнь большей суммы денег, то есть у каждого эта сумма денег разная, да? но страх большей суммы денег, это лечится? Конечно, тогда вот лечится, нужно просто фантазировать. Смотрите, какой простой рецепт. Попробовать, я работаю с этой техникой, она шикарно работает, попробовать довести до катастрофы фантазию, что со мной случится, если у меня будет 150 тысяч долларов. Хорошо. И вот дойти до крайней точки, и там вы обнаружите что-то важное место или опыт, который вы видели, слышали, пережили, или вот что-то там найдется. И вот этот страх, он и стоит в том, что я вот начинаю останавливать себя.